Всем привет! 18-й день ремонта в общежитии. Начался он неожиданно. Во-первых, ничего из того, что я вчера говорила и в прошлом видео говорила и планировала, не получилось. То есть нет фактически мастера ни люстру повесить, ни вот на подоконник подошел человек, руками забил его вообще просто вот. Я немножечко обалдела, ни рубля с меня не взяли, но не запенили, ничего, вот просто вот так вот ручками постучали. Я обрадовалась, что подоконник встал на место, и на этом все и закончилось. Насчет люстры он сказал, что она не подходит, она слишком тяжелая для такого потолка и для таких приспособлений, которые там висят. Здесь померил мне полы, никто не делает, никто не взялся делать. Просто вот объем маленький, бригады не делают, а мастера, которые вот такие, есть тут объявление «мастер на час» там или что-то в этом роде, они фактически сказали, что все что угодно, только не это. И, в общем, подоконник мне сделали на сегодня, и слава богу, грубо говоря, из тех работ, которые я планировала. Тут я еще прикупила пленку на кухню. Ну, такой материал, очень легко клеится, как раз то, что мне надо, потому что он будет сдерживать вот эту плитку. В общем, быстренько 3 вот таких вот полосочки я наклеила, и кухня превратилась в нечто более-менее стоящее, то есть уже угол стал такой прям интересный. Это самая такая нейтральная расцветка, которая была в магазине, потому что были какие-то расцветки, которые очень хорошо подходят каким-то прихожим, например, что-то там прям совсем вот уличное какое-то. Для кухни вообще было не приспособить такие расцветки. И я вот выбрала, на мой взгляд, самый такой нейтральный какой-то, то ли бежево-коричневый, то ли что-то в этом роде. Вот, практически на камере так же видно, как и в жизни. Вот такой вот примерно оттенок у него и был. Достаточно легко наклеится. Я прям думаю, что вот такой материал, если взять и в коридоре, где у меня возле двери, вот это вот там же тоже все неровно заштукатурено, а этот материал, он хорошо будет скрывать вот эти все неровности, и он достаточно плотный такой, там и подложка такая плотная, и сам материал этот плотный, то есть, мне кажется, выбрать другой оттенок, другой рисунок, может быть, тоже кирпичики какие-то, и сделать из этого материала в коридоре что-то, потому что клеить туда обычные обои, я думаю, это будет не очень. Точно так же будет, как в комнате, все будет и отлетать, потому что сквозняки там никак не спрячешь, от них не спрячешься, не скроешься, они будут в любом случае. Вот, в общем, посмотрела на этот материал, хочется попробовать его там. Если получится, то наклею. Вот один вот этот лист у нас, вот эта пластина, не знаю, как это по размеру, как ее назвать, она 160 рублей выходит. И сколько здесь? Может быть, 70 на 70 квадрат этот по ширине, по высоте. Вот. Если посчитать, то либо хорошо штукатурить, выравнивать, и как бы столько материала туда уйдет, столько сил, либо вот такой пленкой заклеить, и будет и красиво, достаточно красиво, не для всех, конечно же, это красиво, но это будет чисто аккуратно, ничего не будет, протер, грубо говоря, и все, и стена чистая. И не будет ничего пачкаться, не будет ничего мешаться, отваливаться. То есть я думаю, вот таким материалом стоит заморочиться и сделать всю оставшуюся в холле какую-то там часть стен, которая подходит под вот это дело. Вот, что еще на сегодня, какие новости. Сейчас буду дальше делать, на что хватит сил, на что хватит материалов, грубо говоря, что-то поклею еще, прям что получится, то и сделаю. Прям ничего больше не загадываю, потому что, как уже поняла, то, что вот я загадываю, ничего не получилось так, прям сильно, как я хотела.
Может быть, сейчас вам покажется, что я поставила тот же кадр, но на самом деле это у меня просто отвалилась та же самая палочка. Пока я мазала другую, у меня это ровненько отвалилось. Мне пришлось заново клеить ее на место. А потом она у меня отвалилась еще раз. Просто взяла и отвалилась. Я тут и так еле-еле как ползаю со стульчика на тумбочку. А еще у меня и все отваливается по 3 раза. И вот тут прижмешь, там оторвется. Там прижмешь, здесь оторвется. Такая прелесть. Просто наслаждалась работой. Вот, клеим еще раз эту же штуку, в который раз мы ее будем клеить. Но в этот раз я намазала уже, наверное, просто я ее извозюкала в клею, чтобы не было шансов у нее упасть. И я надеюсь, что в этот раз она будет держаться все-таки до конца. Ну, как показала практика, в этот раз мне удалось. Да, это последний раз я ее клею. Это счастье все-таки наступило, я ее приклеила.
И, конечно же, сейчас вы мне скажете, что нужно было приклеивать этим малярным скотчем, чтобы оно тогда вот успевало приклеиться. Но я каждый день, когда думала, что вот мне приближается скоро уже клеить эти уголки, думала, надо взять с собой этот малярный скотч, надо купить малярный скотч, надо не забыть малярный скотч. И каждый раз я приходила на место уже и понимала, что я сделала все, что угодно, кроме не купила, не привезла, не принесла малярный этот скотч. И потом, когда пришло время клеить уголки, у меня не было на руках малярного скотча, но идти в магазин за ним, тоже не было уже никакого желания. И я решила, пусть будет так. Помучилась зато так. Это буквально последние кадры, которые успели записать сегодня. Сел телефон, не смогла больше ничего записывать. Я приклеила еще одну палку угловую, вот эту плинтус потолочный. И на этом, собственно говоря, и мои силы тоже иссякли. И я решила, что на сегодня хватит. Уехала домой. Завтра вернусь и еще буду показывать, что удалось сделать. Опять же, спасибо вам большое за просмотр, за ваши лайки, за комментарии, за советы. Также я хочу поздравить всех женщин с наступающим 8 марта. Желаю вам процветания, благополучия, улыбок, женского счастья, всего-всего самого лучшего. Подарков, цветов, улыбок. Будьте любимы и сами любите. С 8 марта!